Всем привет, мои дорогие! Вы снова на канале Мамочка Лео. Как всегда, я делюсь с вами полезными, проверенными рецептами. И сегодня я хочу с вами поделиться таким рецептом народным. Как же избавиться от кашля? Сейчас зима, все детки болеют, кашляют. Конечно же, мы принимаем специальные там лекарства, сиропы от кашля. Это все, без этого никуда не деться. Но и без народных средств, конечно же, кашель не вылечить. И у меня спрашивали мои подписчицы, как я лечу кашель своим деткам. У меня их 4. И хочу вам показать такой очень действенный способ, классный, который помогает, и он полезный, с витаминами, и тем самым лечит хорошо кашель. Для этого рецепта нам понадобится одна большая черная редька. Она обязательно должна быть черной, видите, как у меня. И мед. Мед примерно 3-4 чайные ложки. Так, что мы делаем? Мы у этой редьки отрезаем крышечку, делаем верхнюю часть. Так. Ее не выкидываем. Нам она еще понадобится. Откладываем в стороночку. И теперь здесь в самой редьке нам нужно сделать углубление. Так, ну смотрите, сильно края тоже очищать не надо. Но чтобы была тут ямочка. Ямочка для того, чтобы там потом из этой редьки будет выделяться сок полезный, витаминный, и который лечит именно кашель и все сопутствующие болезни. Поэтому саму редьку вот эту мы очищаем, вычищаем ее тщательно. Также лечить кашель можно различными способами. Я натираю детям грудки, натираю их медом, натираю их бараньим жиром, для профилактики даже. Потом даю им горячее молоко с медом, опять же, и с маслом. Также помогает хорошо чай с малиной. Но эти все способы вы наверняка уже знаете, а может быть про редьку не слышали. Поэтому хочу вам посоветовать. Так, ну в общем вот так вот получилось. У меня, видите, такое довольно-таки глубокое отверстие, но тем самым стенки у редьки толстые. То есть я полностью не вычищала вот эту всю редьку. Берем стаканчик, в который эта редька будет вот так вот устойчиво стоять. И теперь сюда добавляем прям внутрь меду, как в известном мультике говорили. Так, ну если с горкой, то я думаю, что 3 чайные ложки меда будет достаточно. Так. И закрываем все это дело крышечкой, которая у нас осталась. Теперь мы оставляем нашу редьку часов на 12, чтобы она выделила сок. То есть, когда она будет полная, вот такая полная сока, тогда можно уже давать деткам 3 раза в день по 1 чайной ложке. Закрываем вот так плотно крышечкой и оставляем. Пусть оно постоит часов 12. Держи. Давай его сюда. Давай сюда. Ты уже вылез с горчика, ты бегемот. Куда садись? Ну-ка, подожди. Садись. Не было печали, еще Лева научился вылазить со стульчика. Садись, на ложечки. Ой. Да, нелегкая эта работа, снимать Леву в процессе. Так, вот такие вот только что мы сделали печеньки с Владиком. Мы такие молодцы. До сих пор у меня еще тут руки в краске, оказывается. И у меня. Так, ну в общем, наша редька готова, дорогие мои любимые. Так вот, набралась она почти полная. Ей бы удалось набраться еще полнее, если бы не Тёма. Тёма вчера опрокинул ее. На, тебе красивый пряник. Опрокинул нашу редьку, так бы она сейчас была бы уже с горочкой. Ну и что, будем пробовать, буду давать моим деткам для профилактики. На, бандит. Так. А Владику другой ложечкой, чтобы вирусы не передавали.
Так, ну и вот, 3 раза в день будем давать теперь наше лекарство. Бандит. Выкинул. 3 раза в день будем давать наше лекарство от кашля, и для профилактики оно хорошо. У Лёвки уже сейчас кашель намного меньше, я ему даю. И что, давайте прощаться с нашими телезрителями. Всем пока, до скорых встреч, целуем. Лёв, скажи всем пока. Всем пока. Я пока съем мордочку. Всем пока. Всем пока.